Привет зрителям и гостям моего канала! В этом видео я покажу, как сделать цветок канзаши, полностью состоящий из двойных круглых лепестков в складку. Также вы увидите полный поэтапный процесс сборки такого цветка. В моем случае данный цветок находится на зажиме для волос. Делать мы будем двойные круглые лепестки в складку из отрезков ленты со стороной 5 и 4,5 см. Вначале сделаем лепестки из отрезков ленты со стороной 5 см. Складываем два отрезка ленты. Складываем наполовину. И первый изгиб ленты мы будем делать под углом. Поднимаем край ленты под углом. Затем опускаем ленту и смотрим, чтобы два изгиба у нас вверху были на одном уровне. Поднимаем кончик ленты и также смотрим, чтобы все изгибы сверху были на одном уровне. То же самое делаем с другой стороны. Теперь нам нужно отрезать кончик. Кончик мы отрезаем примерно на 1-2 мм ниже, чем самые короткие изгибы ленты внутри лепестка. Спаиваем кончик зажигалкой. И хорошенько сжимаем лепесток, чтобы все слои ленты зафиксировались. Теперь нам нужно подрезать край. Край такого лепестка мы подрезаем под углом. Вот такой угол нам нужно срезать. И обрабатываем низ лепестка огнем. Низ лепестков мы срезаем под углом для того, чтобы лепестки приобрели объем и красивую форму. Таких лепестков из отрезков ленты со стороной 5 см нам потребуется 24. Заворачиваем край под углом. Опускаем кончик. Вверху должно все лежать на одном уровне и поднимаем край ленты. Также смотрим, чтобы все лежало сверху на одном уровне. Подрезаем кончик и подрезаем под углом низ. Если у вас все еще по каким-то причинам не получается лепесток в складку, обязательно посмотрите мое видео о всех ошибках, почему не получается лепесток в складку. Ссылку я оставлю вверху и внизу под видео в инфобоксе. Такие же лепестки мы будем делать из отрезков ленты со стороной 4,5 см. Таких лепестков нам потребуется 3 штуки. Из них мы будем формировать верх лепестка. Делаем их точно так же. Низ срезаем под углом. Три лепесточка, из которых мы будем формировать верх, собираем на нить. Если низ таких лепестков срезать параллельно верху, то лепестки будут плоскими, и в них будет недостаточно объема и формы. Стягиваем низ, и верх цветка почти готов.
Теперь сформируем серединку. Для серединки можно взять отрезки со стороной 5 или 4 сантиметра. Разницы нет. Сворачиваем два отрезка ленты и отрезаем нужную нам длину. Край спаиваем огнем. Если окажется так, что ваша серединка слишком высокая, ее всегда можно подрезать. Вклеиваем серединку. И сейчас мы будем формировать первый слой лепестков. Их можно собрать на нить, либо склеить друг с другом. Либо же можно склеить эти лепестки внахлёст друг на друга, что мы и сделаем. Низ таких лепестков после того, как мы их обрезали и обработали над огнем, не должен быть спаян. И нижняя крайняя складка замечательно вклеивается в верхнюю крайнюю складку. Наносим небольшие капельки клея и постепенно вклеиваем лепестки друг в друга в крайнюю складочку. Не наносите клея слишком много, чтобы он не выступил. Перед тем, как вклеивать лепесток, примерьте его и посмотрите, насколько хорошо он входит в складку. Так мы постепенно склеиваем 6 лепестков. И теперь можно вклеить верхушку. Следующий этап: мы вклеиваем 6 лепестков между лепестками предыдущего слоя. Клея наносим немного, лишь на кончик лепестка. И аккуратно вклеиваем между лепестками предыдущего слоя. Постепенно все 6 лепестков хорошенько прижимаем. Следующий слой мы тоже вклеиваем лепестки между лепестками предыдущего слоя. Клей наносим на кончик лепестка и хорошенько прижимаем лепестки у основания. И последний слой из 6 лепестков мы будем приклеивать так, чтобы подровнять контур. Последний слой лепестков не должен выступать. Мы их также вклеиваем между лепестками предыдущего слоя, но при этом немного погружаем ближе к центру. Просто выравниваем контур.
Вот и все, цветок готов. Его размер примерно 7 сантиметров. И к такому цветку можно сделать острые лепестки. Лепестки можно делать из любой ленты. Край ленты зажимаем пинцетом. И срезаем лепесток. Лепесток спаиваем над огнем. Чтобы придать таким лепесткам красивую форму, я дополнительно прохожусь по местам, где спаяны такие лепестки, и выгибаю их. А чтобы придать конечному изделию красивый вид, я обычно делаю такие лепестки из разного вида ленты. И теперь мне понадобится зажим. К зажиму прикреплена основа размером примерно 4-5 сантиметров. Как я делаю надежное крепление к зажиму и оформляю изнанку, я оставлю ссылку вверху и внизу под видео в инфобоксе. Теперь остается только оформить зажим. Клей на основу мы наносим, не доходя до края основы, чтобы при приклеивании композиции либо цветка клей не выступил наружу. Изнанка всегда должна оставаться максимально аккуратной. Цветок приклеен и мой зажим готов.